С моей точки зрения, во-первых, за сутки, вот те сутки информационного пространства, которое заполнено этим событием, диагноз один – смешалась в кучу кони-люди. Во-первых, я вижу, что те организаторы, которые озвучивали данную акцию, они некомпетентны. Во-вторых… У меня лично, и не только у меня, и у правоохранительных органов, и у местных жителей есть масса вопросов к чистоплотности тех людей, которые возглавляют эту акцию. В-третьих, никто никому не давал полномочий подменять своей деятельностью государство. В-четвертых, если хочется бороться с контрабандой, а я все-таки понимаю, что речь идет именно об этом. Хотя с другой стороны звучали заявления и о том, что надо уморить голодом. Это говорил тот же Лихолит. Звучали заявления о том, что надо перекрыть воду. Это говорил он же. Это достаточно показать. Почему-то обрезали <связывали> эти моменты. И электроэнергию. И электроэнергию. Никто никому не позволит этого сделать. Подчеркиваю, никто и никому. И власть будет на это реагировать очень жестко. Я в этом не сомневаюсь ни секунды. Хотя это не в моих полномочиях. Если говорить исключительно о борьбе с тем, что мы называем контрабандой, хотя с юридической точки зрения это называется не контрабанда, а нарушение правил пересечения линии разграничения, то этим должны заниматься те органы, которые для этого и существуют. А именно, фискальная служба, служба, структуры МВД, СБУ и Збройні сил. Ни для кого не секрет, что контрабанда как шла, так и идет. Объемы достаточно большие, я не могу судить о общем количестве, потому что это все происходит нелегально и проанализировать э, общий объем невозможно. Я не сомневаюсь ни секунды, что существуют некие центры координации этой деятельности. И, скорее всего, они сходятся где-то в Киеве. Вместе с тем надо отдавать себе отчет, что вот так как не бывает единого, скажем так, смотрящего за городом, всегда найдутся какие-то структуры, которые не подконтрольны данному конкретному смотрящему. Точно так же и далеко не все люди, которые задействованы в том, что мы называем контрабандой, что они все именно подчиняются некому единому центру. Поэтому отношение у меня к данной инициативе исключительно как к политической акции, не более того. И если эта акция будет воплощаться какими-то выставлением каких-то блокпостов или еще чего-то, то это будет прямое нарушение закона и прямое нарушение правил пребывания в зоне проведения антитеррористической операции. Спасибо. К нам